всем, кто смотрит мое видео, с вами я, Настя Настасина, и сегодня я хочу вам показать, как разжечь костер. Если вы собираетесь на природу, это очень актуальная тема для вас, поэтому смотрите мое видео, я вам все покажу. Перцы, добрые ковцам, горцы, спецы, старцы с устами младенца, чтившие с детства Зевса и наверцы. Для начала нужно определиться, где вы будете разжигать ваш костер. Мы сейчас находимся в лесу. Это Рок-Крик парк в Вашингтоне. И здесь у нас на выбор два варианта. Либо разжечь на траве костер, либо использовать мангал типа барбекю, переносного барбекю, вот как у меня. Вы можете использовать обычный мангал. Сегодня мы ничего жарить на мангале не будем, просто разожжем костер. Итак, с чего нужно начать? Для начала положим решетку барбекю, что я уже сделала, и сомнем хорошо листы бумаги. Лучше использовать бумагу формата А4 для принтера, она лучше всего горит, она нам подойдет для розжига. Кладем ее в самый низ нашего будущего костра. Далее, если мы возьмем вот такие большие, уже заготовленные полена, то, конечно же, они у нас гореть не будут. Первоначально рекомендую собрать немного хвороста, и вы мне в этом поможете. На природе я не люблю пачкаться, поэтому всем рекомендую использовать какие-либо перчатки. Я вот использую такие для готовки еды. В них я буду собирать хворост. Для хвороста нам подойдут любые веточки, которые вы видите под ногами. Можно использовать листья, но от них будет больше, наверное, дыма, чем нужного нам огня для растопки. Поэтому, в принципе, палочки от самых маленьких до самых больших нам подойдут. Ну что, поехали собирать хворост. Уходите, что вы, какая Греция, билет других планет в кармане греется. Ростов, Уран, Кассиопея, мечта Дениса и Андрея. Вначале где я, потом идея, смена мышления, голову кружит, сердце стучит и вдруг молчит. К тому же еще и мутит, и вот измена, пусть меня дышать научат. Далее вставляет еще круче, мелькают тучи, свечи, Иоанн, предтечи, палачи, печи. Ой, полегче, короче, надо скоро приземляться. Боюсь навеки тут остаться, после посадки дурное состояние. Рассеяно внимание. Я знаю, во избежание нужно летать на более близкие расстояния. Во избежание нужно летать на более близкие расстояния. Лучше всего хворост складывать небольшой горкой. И если палки немного у вас выходят за пределы мангала, их лучше поломать. Чем меньше палочки для начала, тем намного лучше. Берем разноформатные палочки, и очень тонкие, маленькие, и чуть потолще. Но самое главное, чтобы они были сухие. Многие ошибочно думают, что костер – это мужское занятие. Но поверьте, даже самая хрупкая девушка может сама разжечь костер. Главное – знать технологию. Итак, мы положили под низ бумагу, сверху набросали немного хвороста. Лучше всего еще иметь хворост про запас, пока мы будем разжигать наши полена. Мы будем немного еще подкладывать маленьких дровишек в наш отличный костер, который уже будет готов совсем скоро. Ну а пока берем спички. У нас уже заготовка для костра готова. Осталось только поджечь. И посмотрим, что у нас получится. Итак, берем спички и поджигаем наш будущий костер. Так, поджигаем бумагу в самом низу нашего костра, и вот начинает разгораться наш костер. Язычки пламени постепенно начинают охватывать бумагу, а далее приближаются уже к нашему хворосту. И совсем скоро мы сможем положить поленца наверх
для приготовления шашлыка. Либо уже это будет хорошая заготовка для того, чтобы высыпать готовый уголь. Также для приготовления чего-нибудь вкусненького на костре. Вот вы видите, как быстро, без всяких усилий разгорается наш костер. Мне часто задавали вопрос: Настя, ну как же так быстро у тебя получается разводить костер? Главное знать технологию, ребята, и вы ничего не бойтесь, не стесняйтесь, экспериментируйте, у вас обязательно получится. Видите, я просто стою, ничего не делаю, с вами продолжаю разговаривать, а костер уже готов. И вот пламя все больше и больше охватывает его. Хорошо сегодня поддувает ветер. Если ветра недостаточно, то вы можете взять небольшую пластиковую тарелочку, например, и помахать ей сверху вот такими движениями, размахивать, чтобы создать ветер вокруг костра. Вот такие несколько нехитрых советов, которые я вам сегодня дала. Надеюсь, они вам пригодятся. Если вы соберетесь с друзьями на пикник, отличная идея. Кто может развести костер, вы всегда сможете сказать «я». Сейчас достаточно подождать всего лишь 3-4 минуты, и уже будет пламя, я думаю, на самом верху нашего костра, и можно будет положить туда поленца. И вот измена, пусть меня дышать научат. Далее вставляет еще круче. Мелькают тучи, свечи, и он при дети, палачи, печи. Ой, полегче, короче, надо скоро приземляться. Боюсь навеки тут остаться. После посадки дурное состояние, рассеяно внимание. Я знаю, во избежание нужно летать на более близкие расстояния. Во избежание нужно летать на более близкие расстояния. Когда уже огня предостаточно, то вы можете взять заготовленный вами поленец, вот такого размера у меня он сегодня, и положить просто сверху. Он будет разгораться постепенно, хворост будет гореть и нагревать его. Это, в принципе, хорошая заготовка для подготовительной части. Если вы с собой привезли что-то пожарить в виде мяса, шашлыков, можно использовать вот такой обычный уголь. Но мне он сегодня не понадобится. Знаете, это обработанный уголь, который уже имеет специальную пропитку. Выглядит он вот так. Вы просто его кладете сверху на эту заготовку, и, пожалуйста, можно делать шашлык без особых трудностей. После того, как вы насладитесь этим пламенем, не забудьте потушить костер, ведь вы находитесь в охраняемой парковой зоне. Любой лес нужно беречь. Спасибо всем, что смотрели мое видео. С вами была я, Настя Настасина. Всем удачных, ярких выходных. Помните, что жизнь прекрасна. С наступлением весны и теплой осени можно всегда приготовить шашлык. И всем отличного настроения. Умейте отдыхать с удовольствием. Пока! Греться, промокать под полотенцем, если разделся. Интересно, братцы, что взамен должно браться-то? Наконец-то. Может, километры рельсов, может, лекции Кейнса. Уж я не знаю, что творится с голосом Тома Вейтса под музыку малых терций в салоне этих Мерседесов-Бенцев. Странно, умы гиганты.